Начнется представление.
Да, я Дед Мороз. Я думал, на пенсии буду всерьез. Отдохну, поймать, посплю, полежу. Согнать вам, здрасте, опять вот хожу. Хожу целый день, по домам поздравляю. Вот новый, на земле начать обещаю. У нас уж давний пор ведется, у елки Новый год встречаем. И мой приход, поверьте, дети, никто не может задержать. Чего нет, того нет. Да ты разве не знаешь, что я мороз? Я, блин, мол, не растаять могу. Yeah.
слабость. Ему очень плохо. Будете мешать, и мне плохо станет. Я уже прошел 133 уровня. Осталось совсем чуть-чуть, а тут вы не мешайте. Ты, видимо, не расслышал. Я говорю, Дедушка Мороз захворал. Тебя просит, чтобы ты его подменил. Ты же Новый год. Да не отвлекайте вы меня. Сейчас еще мышкой дерну или еще что-нибудь. Придется компьютер перезагружать. Нет, говорю же, не мешайте. Ах, беда, беда, огорчение. Что не скажешь, не правда. Что не можешь, все плохо. Что не спросишь, все без толку. Все, заколдовал волшебный ящик нашего мальца. Совсем заколдовал. Ой, горе! Что же теперь будет? И праздник ребятам не придет. И Дедушка Мороз, ожидая Новый год, совсем расклеится. Когда дети плохо себя чувствуют, надо врача вызывать. А ты уже большая такая, а не знала этого. Not
А я оживлю-ка его компьютерную мышь. Он за ней по играм скакал, а теперь по сказкам пойдет. Крибля, крабля, бумс. Пусть дорога тяжела, пусть дорога тяжела.
Дед Мороз у меня в избушке родимый еще долго пролежит. Встать не сможет. Ха! Да, ну и хитра ты старая. Прямо не сравнить тебя ни с кем. Несравненная наша. Учись, Лиша, комплименты, говорит дама. А то хвастать, что в городе был, а учтивости никакой. Вот так всегда. Норовишь меня обидеть, а сама комплиментов ждешь. Может быть, я... Тихо! Идет кто-то! Прячься! Ой, да это же Снегурочка и Новый год идут! Радостно птички и рыбки, веселая певчика. Ночной кошмар.
один прыжок, один удар. Мне ни к чему второй заход. Я не люблю тянуть вас на заход. Конечно, нет, конечно, все наоборот. Какая прелесть! Какая удача!
Год-то новый, значит и костюмчик у него новенький. Чур костюм его беру себе. Как себе? У тебя же и шуба есть на меху, и муфточка. Что ты снял с принцессы? Что, забыл? Напомни. Из чего удумал костюмчик с Нового года? С Новым годом, говоришь, пришла? А я ненавижу Новый год. Он жить спокойно не дает. Кругом веселье, шутки, ух, смех. Но нет, война, война для всех. А чем же плох Новый год? С его приходом Дед Мороз раздает подарки, дарит сказку. Какая прелесть, подарки. А я вот помню... Сейчас забудешь, праздника хочешь. Уже забыл наше разбойничество. Мы себе сами праздники устраиваем. Вот, например, сбей ворону с дерева. Да разве это праздник? Принцессочка моя, горемычная, скоро буду.
гости заморские, на новогодний бал приглашенные. Эй, позовите заморских музыкантов. Эфир у нас в руках, мы звезды континентов, разбили путь враг, проклятых конкурентов. Мы к вам заехали на час. Привет. Наш
цветочная поляна, наши стены, сосны, великаны. Наша крыша небо голубое, наше счастье жить такой судьбою. Наше счастье жить такой судьбою. Моя мышка, скорее, Снегурочка, не отставай. Спасибо вам, Ваше Величество. Спасибо вам, Ваше Высочество. Это весьма неприятное занятие. Недаром древние поэты обходились без письменных приборов. Почему произведения их отнесены наукой к разряду устного творчества? Однако же, осмелюсь попросить вас начертать собственной вашего величества рукой еще 4 строчки. Ладно уж, диктуйте. Травка зеленеет, травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сени к нам летит. Я напишу только травка зеленеет, травка зеленеет. Ах, ваше Песенное Величество, вы все в трудах, все в заботах. Осмелюсь почтительнейше просить, Ваше Величество, подписать один указ. Еще писать? Хорошо, давайте сюда вашу бумажку. Все? А теперь позволю себе попросить вас начертать, опять начертать? Что же я должна начертать? Ну, одно из двух. Либо казнить, либо помиловать. Помиловать. Казнить. Лучше напишу казнить. Это короче будет. Ваше Величество, вы хотите решить судьбу человека, не узнав всей сути дела? Какое мне дело до сути дела? Вот истинно королевское решение. Подпишите, Ваше Величество. Ваше Величество настолько любознательная особа, что не применен спросить, о ком все же идет речь в указе. А разве я еще не спросила? Фрейлина, вы мне кого-то напоминаете. Вот только не могу вспомнить. Ваше Величество, эти занятия с профессором вас не доведут до добра. Вот у вас уже и память отказывает. Ладно, не отвлекайтесь, так как вам идет речь в моем указе, читайте. Да пустяки, какая-то самозванка называет себя Снегурочкой. У меня есть подозрение, что она метит на ваш трон. Милая дама, если можно так сказать, каждое подозрение требует доказательств. Так я ж об этом говорю. Если она Снегурочка, то пусть пойдет в лес и к наступлению Нового года принесет из леса букет.
целую корзину подснежников. А если она не Снегурочка, то замерзнет в лесу. И вы, ваше величество, не будете ни в чем виноваты. Ваше величество, на законы природы. Я издам новый закон. Белою змеёю.
Снег теперь уже не тот, потемнел он в поле. На озерах треснул лед, будто раскололи. Облака бегут быстрее, небо стало выше. Зачирикал воробей, веселей на крыше. Все чернее с каждым днем стежки и дорожки, и на вербах серебром светятся сережки. Теперь ты бери посох, братец Апрель. Разбегайтесь ручьи, растекайтесь лужи, вылезайте муравьи после зимней стужи. Пробирается медведь сквозь лесной валежник, стали птицы песни петь, и расцвел подснежник. Вам один часок братья мои подарили. Как красиво! Я никогда такой красоты не видел. Они не снежные, а белоснежные. На зеленой траве они словно бубенчики новогодние, украшающие елку. Они живые. Мне почему-то жаль эти цветы срывать. И здесь что-то сильно застучало. Что это? Поверить не смею. Верь, не верь, а бегите скорее подснежники собирать. И то вернется зима, а у вас еще корзинка пустая. И мне жаль цветы срывать. Ах, если бы увидел эту красоту Дедушка Мороз, он бы даже дыхание свое ледяное задержал, чтоб цветы не заледенели. У нас дома есть цветы, но они инеем разрисованы, и снежинок собраны. А такие я впервые вижу. Торопись, девушка, время быстро мчится. Прости меня, братец Апрель, что я цветы твои первые рву. Простите меня, подснежники, что я вас, таких смелых, которые сквозь снег весну несут, рвать должна. Но мне помочь нужно моему дедушке, уж очень он болен. Снегурочка, внученька, спасибо тебе за доброту твою, за теплые слова. И тебе, Новый год, спасибо за смелость, за верность, за заботу. Теперь ты понял, что значит сказки. Они учат добру, помогают отличать добрых людей от злых, жадных от щедрых. Растопил твое сердечко месяц апрель, разбудил тебе добрые чувства, словно от тяжелого сна. Дедушка, откуда ты? А Баба Яга? В каждой сказке добро побеждает зло. Вот и меня, матушка-метелица, что братья мои за мной послали, спасла. А теперь пора и честь знать. Нас-то поди, уже заждались ребятишки. И елку нарядили, и сами нарядные пришли. Дай-ка посох, месяц апрель. Нам пора из сказки уходить. Стойте, стойте, стойте! Не губите сиротинушку! Бедная, несчастная! Мне-то и нужно всего чуточку подснежников вот эту корзину забрать! А мне-то эта королевна золотых монет насыплет вместо подснежников! Так тебе для счастья золотые монетки нужны и все? Догадливая ты моя! Конечно, для счастья! Эх, жаль мне тебя, бабушка. Не знаешь ты, видно, что счастье твое тебя дома дожидается. Месяц апрель, пока еще все в твоей власти, подари бабушке Яге подснежник новогодний. Если он ледяное сердечко согрел, то и ее злое добром наполнит. Будь по-твоему.
босикой. Тоже мне сторож домовой. Проспишь свое счастье. Вставай! Не просплю. Я сам счастье в дом приношу. Приглашаем вас на бал новогодний.